знаю. Эпиграф. Эпиграф? Эпиграф. Хорошо. Эпиграф. Паса листата. Паса лявита. Манон паса майя. Иль рекорда дина. Уна вера амика. Перевожу. О, серьезно? Не надо. Перевожу. Все понятно. Понятно. Проходит лето, проходит жизнь, но никогда не исчезнет память о нашей верной подруге. А, нет. Ура! Ну, вы позволили себе немножко, там, мы позволили себе немножко спеть. Как говорил, человек выразился, да? Я не буду повторять. Выразился. Да. Я не буду повторять. Мешает, ну, что, не стать выражать. Но, тем не менее, даже... Я горд тем, что меня назвали человеком. Но ты перестань выражаться, окей? Эту дивную поездку ты придумала сама, сотворив ее из сна и интернета. Нам в России надоела бесконечная зима, и примчались мы в божественное лето. Наша вилла Заварина так старинна и чудна, вся наполненная светом и прохладой. Опрокинем по бокалу эйфории и вина, и нам больше ничего уже не надо. Ты нас под солнцем собрала, Кемуона идея. Вива, Италия, белиссима страна, где зажигают юбилеи. Умиляют наши взоры юбиляров два лица, и мы примериваем цифру 90. Льем елей и расточаем дифирамбы без конца звездам двум, что родились день-день так просто. Как нам хочется прекрасные мгновения пролить и понежиться в лучах тепла и света, а в бокалы поздравления к янтиферкам налить, чтобы тостом прозвучала песня.